Здравствуйте, уважаемые гости нашего канала, наши подписчики и наши активисты и наш туркменский народ. Сегодня, 22 ноября 2025 года, суббота. Добро пожаловать на платформу демократической оппозиции Туркменистана. Сегодня у нас в гостях представитель правозащитной платформы гражданского движения «Даянч» Диана Дадашева. Диана, здравствуйте. Здравствуйте, Мурат Клычевич, здравствуйте, уважаемые граждане Туркменистана, здравствуйте, уважаемые зрители. Рада приветствовать вас сегодня на платформе ДВТ. Сегодня пойдет очень интересное интервью о громком деле в Туркменистане. Благодарю. Спасибо, Диана. Уважаемые наши слушатели, наши зрители, сегодня на самом деле мы расскажем о вопиющем случае в Туркменистане. Эти ситуации в Туркменистане систематически, поэтому мы решили одно дело раскрыть и показать, насколько режим управляет Туркменистаном через свои инструменты, правоохранительные органы. Итак, как вы знаете, с 2007 года, точнее, с 21 декабря 2006 года клан Бердымухамедова в лице Гурбангулы Бердымухамедова убил Ниязова и захватил власть. В 2007 году, в феврале месяце, были организованы быстрые выборы, где Гурбангулы Бердымухамедов набрал более 99%. Став президентом в марте 2007 года, Гурбангулы Бердымухамедов продолжает управлять страной. В 2022 году, испугавшись протестов в Туркменистане, Гурбангулы Бердымухамедов, увидев, что происходит в Казахстане, что народ Туркменистана его просто тоже растерзает, провел выборы, фальсифицированные, естественно, и привел своего сына к посту президента. Сын Сердара Бердымухамедов, как вы знаете, это пустая баклажка, как в народе ее называют, картинка. Эта картинка не управляет страной. Что он может? Весь период подготовки к выборам, то есть период, когда надо было выступать по телевидению, проводить дебаты, представлять свой план развития, представлять свой стратегический план, Сердар Бердымухамедов находился сначала в Ахалском вилаяте как руководитель Ахалского вилаята этой области, спрятался там, указывал всем, чтобы никто по телефону не разговаривал, не снимал на видео, сидел там и говорил всем, кто будет разговаривать, я голову оторву. То есть человек с такими понятиями, с узким кругозором, никогда не управляющий страной, никогда не управляющий ничем, вдруг резко с помощью правой руки Гурбангулы Бердымухамедова становится президентом. Соответственно, этот человек не инициативный, не знает ни политику, ни экономику, ни систему управления властью, ничего. Его на полгода прокрутили через Министерство строительства, через другие министерства, Министерство иностранных дел и так далее. Но это недостаточно. 3-4 месяца находиться замом того, министром того, этого недостаточно, чтобы понять управление властью. Этот человек никогда не открывал предприятие, никогда не управлял предприятием, никогда не готовил планы развития ни своего предприятия, ни своей страны, ничего не делал. Просто с помощью своего папы стал президентом. И, соответственно, на сегодняшний день, на протяжении 3 лет, этот человек ничего не делает в Туркменистане. Абсолютно. Поверьте, за него управляет отец, за него все делает отец. Отец ездит на все встречи, ведет основные переговоры. Отец ему прямо говорит, ты пустая баклажка, я привел свою дочь, и дочь усилит власть, потому что ты ее потеряешь. Сейчас страной управляет 3 человека. Скрытно Гурбангулы Бердымухамедов как был президентом, так и стал президентом, то есть управляет. Он забрал все полномочия Сердара Бердымухамедова, президентства, все обязанности, все права. Сегодня он, как руководитель Халк Маслахаты, незаконного народного собрания, созданное им самим, чтобы получить какой-то статус, он является, сам себя объявил Аркадагом, кстати, 2 раза герой Туркменистана. Все, что он сделал, весь его героизм привел Туркменистан к критической, катастрофической точке. Экономически мы богатая страна, 4-я страна в мире по запасам газа, мы банкроты. Денег нету платить зарплату. Сегодня они власть заставляет ГАИ выходить на улицы,
давать штрафы и пополнять бюджет. Денег нету. Доходит до смешного. За пешеходный переезд штраф, проход штраф, за чуть-чуть усилил скорость штраф, за любое подозрение штраф. Вот так держится Туркменистан сегодня, обеспечивается зарплата чиновников Туркменистана. Если так будет продолжаться, через несколько месяцев оплата зарплаты госчиновников, а их около 250 тысяч человек, не будет производиться. То есть затяжки зарплаты, уже эта зарплата составляет $100, $150 для чиновника. Это ничто. С этой зарплаты ты обязан делать коррупцию, обязан воровать. И они так и говорят: вот народ, берите, что хотите, делайте, что хотите. Сердар Бердымухамедов на заседании Кабинета министров прямо и открыто говорит правоохранительным органам: делайте, что хотите. Если не будете делать, я вам голову оторву. Закройте рот народу. У вас никто не будет спрашивать статьи Уголовного кодекса и Конституции, кроме меня. Я гарант Конституции. Я вам говорю: давите, закройте рот народу, чтобы никто голову не поднял. Вот с этой стратегической идеей правоохранительные органы давят народ, делают беззаконие, преступления, берут взятки на всех уровнях, начиная с постового, заканчивая генеральным прокурором. Они существуют за счет этих взяток. В противном случае, я вам скажу, от 100 до 150 до $200 зарплата, включая генерального прокурора. Как можно прожить в Туркменистане на эту зарплату? Посмотрите любого чиновника правоохранительных органов. 2-3 любовницы, у кого 5, у кого 10, 2-3 дома. Они ездят на мерседесах. Они себя там чувствуют как хозяева этой страны. Управление Гурбангулы и Сердара Бердымухамедов и его дочки очень простое. Нас не трогайте, мы воруем, у нас пирог государственный бюджет, а у вас пирог народ. Мы воруем здесь, и вы воруете там, никто никому не мешает, кто встает, мы оба вместе давим их. Вот эта система построена авторитарным режимом Гурбангулы Бердымухамедова. Это выступление будет на французском языке тоже, чтобы вся Европа, вся Америка, весь цивилизованный мир понял систему в Туркменистане, авторитарную систему. Итак, сегодня для управления государством Сердар Гурбангулы Бердымухамедов плюс их дочка, которая ездит сегодня в Питер, в Китай, везде, ее встречают на государственном уровне. Обратите внимание, она не работает нигде, ни один пост не занимает государственный пост. Она является заместителем председателя благотворительного фонда Гурбангулы Бердымухамедова, и все, пользуются автотранспортом государства, послы ее обслуживают, самолеты нашего государства ее сопровождают как президента, поверьте. И вот эти все беззакония, нарушения Конституции сегодня каждый день производит этот режим, этот клан Бердымухамедовых. Итак, вернемся к нашему сюжету. Правоохранительные органы Туркменистана берут взятки, делают коррупцию, могут посадить любого человека за беззаконие или за содеянное, разницы нету им абсолютно. Как выгодно, так и делают. Где можно взять больше денег, так и делают. Ты убил человека, это не важно, ты заплатил, ты не виновен. Ты не убил человека, это не важно, ты не заплатил, ты виновен. Система очень проста. О ней мы сейчас расскажем. Итак, мы расскажем об одном вопиющем случае, произошедшем в Туркменистане, Балканабаде. Итак, в ночь на 27 и с 27 на 28 сентября 2020 года неизвестный, неустановленное лицо задушил жену Алты Шихиева, Тылла Гозель. Тем самым похитил 80 тысяч манат и ключи от многих дверей. 80 тысяч манат, чтобы вы знали, по коммерческому курсу это приблизительно $4000. 80 тысяч манат по государственному курсу это огромные деньги. Это приблизительно $22-23 тысячи. Итак, будем считать, что $4000 похищены. Некое лицо задушило эту женщину, Тылла Гозель, жену Алты Шихиева, украла эти деньги, ключи и пропала. Далее,
На заявление Шихиевых, значит, Алты Шихиевых и его братьев, 3 брата, Генеральная прокуратура, следственные органы Балканского вилайата предоставили 5 разных людей поочередно. Он виноват. Значит, Шихиевы задали вопрос, где ключи и где деньги. Этот человек даже не в курсе этого. Они сразу отклонили эту версию, сказав, что этот человек невиновен. Мы не хотим невиновного человека сажать, мы хотим справедливость, мы хотим найти виновного человека, который задушил нашу невестку Тылла Гозель Шихиеву и украл эти деньги. Следственные органы Балканабада предоставили второй вариант, второго человека. То же самое. Человек, который не имеет дела к этому, ему задают вопросы, он даже не в курсе. Поэтому семья Шихиева отклонила второй вариант. Итак, до 5-го варианта. Когда 5-й вариант был отклонен, и это дело висит на контроле, что делают следственные органы? Очень просто. Они обвиняют тех, кто написал заявление. Это обычная практика в Туркменистане. Итак, из-за того, что не нашли преступников и жалобы идут, 2 братьев Шихиева берут 3 раза по 15 суток в изолятор. Дочку Тылла Гозель, Саргозель, берут на задержание 16 суток, оказывают давление, пытки, угрозы, избивания и заставляют сказать, что она видела 2 братьев в этот момент. То есть в этот день, в этот момент или чуть позже, или чуть раньше она видела их, где они там ходили. То есть этого было достаточно, чтобы следствие обвинило 2 братьев Шихиевых, Алты и его брата, в убийстве своей жены Алты Шихиева. Якобы они убили, забрали деньги, а ключи выкинули в канал. Вот с этого момента идет другое расследование, то есть неправильное расследование, ищут доказательства, чтобы обвинить этих 2 братьев в убийстве своей жены или невестки и тем самым закрыть это дело. Этих братьев посадили на длительные сроки, больше 20 лет. И вот эту несправедливость семья Шихиевов никак не может вынести. Этот бедный, один из братьев Шихиев, чтобы спасти своих братьев, 14 детей остались сиротами, он каждый день пишет заявление в соответствующие органы, чтобы получить справедливость, чтобы закон восторжествовал, чтобы верховенство закона обладало в Туркменистане. Но, к сожалению, с 2020 года по сегодняшний день 5 лет этот человек не может добиться справедливости. Я вам скажу, сколько раз и куда он обращался. Шихиевым были написаны 24 обращения на имя президента и Аркадага Гурбанлы Бердымухамедова. В Генеральную прокуратуру были написаны 54 жалобы. В Министерство адалата и справедливости были написаны 8 заявлений. В Меджлис Туркменистана 2 жалобы. В Министерство национальной безопасности были написаны 2 раза 2 жалобы. В адрес юридического департамента при президенте Туркменистана были написаны 5 заявлений, 5 жалоб. В течение 1 года сотрудник 7-го отдела полиции Балканского вилаята был прикреплен к дому Шихиева 24 часа в сутки. Почему? Потому что семья Шихиева вместе с детьми, вместе оставшими 2 невестками, они выдвинулись в направлении дворца президента, чтобы там лично встретиться с президентом Туркменистана и лично ему задать вопросы, почему 2 брата незаконно задержанные, незаконно посаженные сидят, и где наконец-то человек, который убил невесту Тылла Гозель, и почему это несправедливость в Туркменистане творится. То есть они обращались за помощью в правоохранительные органы представила фальшивых виновников, так как они не признали, семья Шихиев, этих виновных, их самих посадили. Вы можете это представить? И вот так в Туркменистане решаются дела правоохранительных органов. Теперь, когда старшую дочку Сергей Гозель заставили признаться в момент убийства, то есть что она видела 2 братьев, некий следователь Балканского вилаята, то есть Генеральной прокуратуры Балканского вилаята, его зовут Оразов Бердымухамед, 16 дней удерживал эту девушку, угрожал, дотрагивался до нее, применял всякие методы,
оскорблял всю семью. Они оскорбляют, весь отдел оскорбляет, следственный отдел оскорбляет семью Шихиевых о том, что их посадят, и наконец-то они посадили. То есть они нашли наиболее оптимальный вариант, они определили жертву двух братьев, которые пожаловались, написали заявление об убийстве, их же посадили и этим самым закрыли дело. Вот в этом видео мы детально расскажем о этой ситуации. Это видео будет в 3 частях, и в каждой части мы будем рассказывать более детально материал. Сейчас, прежде чем слово предоставить Диане, я покажу несколько видео, и мы ознакомимся с несколькими видео, которые мы получили из Туркменистана. Давайте посмотрим. 1 минуту. Я вам покажу это видео. Это видео обращения семьи Шихиевых на имя президента и Аркадага. Послушаем внимательно. Я вам вкратце потом переведу. Kahraman arkada, kalkımın muğallim olup, işlep, ecemil olsa, öl hocurukçu olup, 6-4 büyülü kemale getirip, arasında halal yakmet çekmiyor ve yaşan devrimiz aldamadığı, öğüt nasihat verip, dünyadan ettiler. İn küçük doğanım 6 karlı öye miras düşer olup, 6 götürlağıdır maşgalı durmuş olup, 2 oğul 3'lü kemale verip, ağzı bir maşgalı olup, 7 arkada halal yakmet çekmiyor ve aldamadık diyen devlet adam için diyen şıgarlığından uğralıp, yaşap yol kalır. 2020 yılın Temçer ayının 27'sinden 28'inde geçilen gecesi 6 yılın yokluğundan peydalanıp maşgaladı tırnağı ödülü boğu öldürüp 28'inde İyil'den gelen polisiye hukuk bilermen işgarları öyde selcermi işler geçirenlerine tırnağı 80 manat için öldürülür ve öyün bir kapsının açarının oğulun gidilir gelen hukuk işgarlarının ayan oldu. Dernev devrinde kanun esasında adaletli çözüp tezgahın madı öyün açarını tapıp verip şu ağır cenayeti aktif verip roldan ecem ortada ağır ceza vermeklerini aydan sözlerini karamanı. Dernev devrinde 5 adam tırladır men öldürdüm deyip boyuna koyarlarını 45 yılda tezgahın madı öyün açarını talep edip gözlep geldiler. Benim 2 doğanımın üstünden düşüp, merhum tırlağların uluğu servedeli 45 yıldan sonra mektepten 16 yıllar alıp kalıp, orası Berdim Hükümet Prokuror Sülçlü, orkudup 2 ağasını gördüm edip, Balkan Vilayeti'nin polisi ve hukuk işyerleri işten öngörmanı, ortadan 80 numaralı öyün açarını ayırıp, 2 doğanıma ilgilerli, suud kararlı 3 yıllık 15 yıllık alıp, hukuk işgarları, vazifelerinden peydalanıp 2 doğanımı üstün marım görkledip 6 yılın pul yok edip, öyün açarın kanalığını edip 2 doğanı birbirine avatıktan mahrum ettiler. 7 yıl arkada tırnağının ölümüne sebep olan 80 manat ve öyün açar için adaletli paykaslı kahraman arkada mı akfit bir kuruldan mukaddes elimden anıtçıyarım. Kahraman arkada Kahraman arkada şiiri bir maşgaçı Kur'an'ını mantıçıyarım. Hukuk işyerler, işin öngörman, vazifelerinden hıyanatı peydalanıp, şiiri bir maşgaçılarlarını ve yaş yetmedi çağalarını ve gerilerini ve doğrularını sütün edip, hapa paş sözlerle sövüp, kanun esasında kefillerinden hukukları kendisidir. Şiiri bir maşgaçılarlarını onlar avunuk çağıran yeni atası yetim oyup, çağıların havandarı, kahraman arkada, şehiflerin dağdına yetiş Обратите внимание, уважаемые зрители, вот господин Шихиев, один из братьев, 3 братьев, 2 посажены. Вот справа сидит невестка, оставшиеся. И вот эти дети являются детьми тех 2 посаженных его братьев. То есть 2 брата посадили, невесту убили, дети остались сиротами. То есть ситуация настолько ужасная, что я даже не могу объяснить, куда смотрит власть, президент, Аркадах,
как они говорят, контролируют 100% Туркменистан, Туркменистан развивается, идет. Коррупция в Туркменистане не 100%, 200%. Безнаказанность, несправедливость, безлимитность наказания, беспредельность зашкваливает. Куда смотрит власть? У нас нет власти в Туркменистане. У нас есть два мафиозных руководителя, Сердар и Гуланмудбек Мухамедов. Каждый ворует на своем участке, один на строительстве, другой на оставшейся. И правоохранительные органы, которые насилуют народ, убивают его. Мы несколько раз рассказывали об этом, как они убивают людей. Они издеваются над народом, берут взятки у народа. Они просто оказывают давление, чтобы никто не встал. Здесь говорит о гражданском обществе, говорит о нарушении прав просто смешно. Потому что все поголовно нарушается. У меня даже нет слов. Во всех местах, в ОБСЕ, в ООН, везде, где мы обращаемся, выступаем, говорим, мы говорим все. Но, к сожалению, никто не слышит. Вот этот материал ляжет на стол господину Трампу. Если надо в его офисе ночевать, и чтобы добиться, чтобы он прочитал, это будет сделано. Поэтому, уважаемые зрители, я вам рассказал кратко, что происходит в Туркменистане с семьей Шихиевых. Сейчас слово я представляю госпоже Дианы Дадашевой. Она является представителем гражданского движения правозащитной организации «Таянж». Диана, слово вам. Да, благодарю. Ну, что я хочу сказать. В этом деле мы видим систематическое нарушение базовых норм Конституции Туркменистана и Уголовно-процессуального кодекса, тех законов, которые государство обязано соблюдать. Хочу зачитать эти законы и Конституцию Туркменистана, те пункты, которые были нарушены. Раз наша прокуратура, судебная система не понимает, в чем дело, может быть, благодаря вот этому видео, вот этому выступлению, они задумаются, посмотрят, прочитают Конституцию и Уголовно-процессуальный кодекс и исправят все свои ошибки, которые они нарушили при ведении этого дела. Первое – это незаконное задержание и аресты. Нарушена статья 23 Конституции Туркменистана и статья 13 Уголовно-процессуального кодекса Туркменистана. Статья 23 Конституции прямо говорит, гражданин может быть арестован только по решению суда или санкции прокурора. Однако здесь людей задерживали без решения суда, без санкций прокурора, без официальных оснований и без уведомления семьи. Статья 13 Уголовно-процессуального кодекса также требует, чтобы каждого задержанного немедленно уведомляли о причине задержания. Этого сделано не было. Это делает все задержания незаконными и недействительными. Второе. Пытки, угрозы, давление и выбивание показаний. Нарушена статья 23 Конституции Туркменистана, статья 12, 14, 24, 25 Уголовно-процессуального кодекса Туркменистана. Статья 23 Конституции категорически запрещает пытки и жесткое обращение. Тем не менее, в деле есть угрозы убийством, психологическое давление, давление на детей и молодых людей, многократные 15-суточные задержания, признания, подписанные под страхом. Статья 25 Уголовно-процессуального кодекса прямо говорит, доказательства, полученные в результате психологического или физического воздействия, не имеют юридической силы, то есть эти признания юридически ничтожны. Третье. Отсутствие объективного расследования. Нарушена статья 23 Уголовно-процессуального кодекса и статья 7. Следствие обязано проводить полное и объективное исследование обстоятельств. Этого сделано не было. Не проведены экспертизы, не исследованы оправдывающие обстоятельства. Показания противоречат друг другу. Нет доказательств, подтверждающих версию следствия. Версии и сцены выглядят как художественный текст следователя. Статья 7 Уголовно-процессуального кодекса требует, чтобы ни один невиновный не был осужден. Здесь это требование полностью нарушено.
Нарушение права на защиту. Нарушена статья 108 Конституции Туркменистана и статья 24 Уголовно-процессуального кодекса Туркменистана. Статья 108 Конституции гласит: право на профессиональную юридическую помощь признается на любой стадии судопроизводства. В этом деле адвокаты не допускались полноценно, обвиняемые не могли защищаться, суд не заслушал доводы защиты и не были вызваны свидетели защиты. То есть право на защиту фактически отсутствовало. Пятое. Принуждение самооговором. Нарушена статья 45 Конституции и статья 25 Уголовно-процессуального кодекса Туркменистана. Статья 45 Конституции Туркменистана. Человек не может быть принужден к даче показаний против себя и близких родственников. Статья 25 Уголовно-процессуального кодекса дублирует: никто не обязан давать показания против себя. Доказательства, полученные под давлением, не имеют никакой юридической силы. Но дело построено только на таких показаниях, то есть юридически оно не имеет стоимой силы. Вмешательство в частную семейную жизнь. Нарушена статья 25 Конституции Туркменистана и статья 12 и 15 Уголовно-процессуального кодекса Туркменистана. Полиция угрожала семье, задерживала родственников, контролировала перемещение, вмешивались в личные отношения, запрещала обращаться за помощью в Ашхабад и до сих пор запрещает. Это прямое нарушение конституционного запрета вмешательств в частную жизнь семьи. Седьмой пункт – это ограничение свободы передвижения. Нарушена статья 26 Конституции Туркменистана. Семью незаконно удерживали в городе, не выпускали через посты, запрещали ехать в Ашхабад, фактически лишили свободы перемещения. Статья 26 Конституции гарантирует свободу передвижения. Это право было нарушено грубо и преднамеренно. Часть 8. Нарушение права на судебную защиту. Нарушена статья 43 Конституции и статья 11 Уголовно-процессуального кодекса. Статья 43 Конституции гарантирует людям судебную защиту и право обжаловать действия органов власти. Но здесь произошло обратное. Семью задержали за попытку подать жалобу, препятствовали доступ к суду, преследовали за обращение. Это грубое нарушение базовых прав граждан Туркменистана. Статья 9. Нарушение принципа открытого и состязательного суда. Нарушены статьи 105, 107 Конституции и статья 27 Уголовно-процессуального кодекса Туркменистана. Суд обязан быть открытым, обеспечивать состязательность сторон, рассматривать все доказательства, но в этом деле заседания фактически закрытые, полиция защиты проигнорирована, суд полностью переписал текст следствия. Такое разбирательство не может считаться правосудием. Полное игнорирование принципа законности. Нарушена статья 9 Уголовно-процессуального кодекса Туркменистана. Статья 9 говорит о том, нарушение закона органами уголовного преследования недопустимо и влечет признание актов недействительными. Значит, все действия и следствия, проведенные с нарушениями, и все полученные доказательства являются юридически недействительными. С точки зрения законодательства Туркменистана задержания были незаконными, признания недействительными, следствие необъективным. Суд, не соответствующий требованиям Конституции и Уголовного процессуального кодекса Туркменистана. Права семьи нарушены по многим статьям, а дело в целом юридически ничтожно даже по законам самой страны. И именно на этой основе мы далее переходим к международному праву, где нарушения также очевидны и системные. И будем направлять письма по нарушениям в Amnesty International, Human Rights Watch и во все правозащитные институты и структуры ООН. Благодарю. Спасибо огромное, Диана. Это была представительница гражданского движения правозащитной платформы «Даянч» Диана Дадашева. Спасибо, Диана, за более подробный анализ всех преступлений, которые совершили правоохранительные органы, естественно, с участием клана Бердымухамедова, потому что все это под защитой делается. Я сейчас хотел бы показать видео задержания двух братьев. Давайте посмотрим, потом мы продолжим наш разговор. Вот полиция приходит к ним домой.
и задерживает двух братьев. Вот обратите внимание, здесь вот два брата, которые были задержаны, они не то, что не признали вину, они в шоке. И его родственники говорят: не волнуйтесь, мы вас оттуда вытащим. Если вы видели на обращении оставшегося брата Шихиева, он клялся на Коране о том, что его семья не виновата, его братья не виноваты, и они являются пострадавшими. То есть брат Шихиев, чтобы вызвали своих братьев, готов идти на все, доказать свою невиновность, доказать невиновность своих братьев. И этот материал, он будет как бы отстаивать свои права до конца по этому материалу. У него даже выхода нет, потому что более 20 лет посадили двух братьев. Какой смысл оставлять детей сиротами, если ты не борешься? Поэтому он будет бороться до конца. Давайте посмотрим следующее видео, как брат с оставшимися детьми, он идет в сторону резиденции президента, чтобы лично довести материал о том, что его братья посажены незаконно, и невестка была убита, и следственные органы, не найдя никого, не найдя преступника, обвинили его братьев в преступлении. Давайте посмотрим этот материал. Одну минуту я вам покажу. Сейчас я формат поменяю, потому что формат он другой. Вот обратите внимание, они в своем селе, где проживают, идут в сторону Ашхабада. Вот оттуда пешком идут в сторону Ашхабада. Невестка, дети, Шихиев, чтобы найти справедливость. Обратите внимание, вот они несут портрет президента, и дети кричат слава Аркадагу. То есть они обращаются к Аркадагу. Аркадаг — это значит защитник народа. Народ обращается к защитнику народа, чтобы справедливо рассмотрели этот материал. Я обращаюсь к президентам Узбекистана, Таджикистана, Кыргызстана, Казахстана, всем руководителям Центральной Азии. С кем вы здороваетесь, этот Аркадаг, это мошенник. Это мошенник, который угнетает свой народ. С кем вы здороваетесь, Сердар Бердымухамедов, это преступник. Они оба являются преступниками. И когда вы пожимаете им руку, вы знаете, народ Туркменистана скоро их арестует. И вы пожимаете, и будет доказано их преступление. И вы сотрудничаете с преступниками. Мы не имеем отношения ни к вашей стране, ни к вашему руководству, но мы говорим о нашей стране, о нашем руководстве. Вы обнимаетесь с преступниками, с людьми, которые занимаются мошенничеством, угнетают и устраивают геноцид туркменского народа. Не забудьте это. Я официально вам заявляю, как руководитель демократической оппозиции. Вот один из 1000 примеров в Туркменистане, как происходит справедливость, как происходят беззаконные действия против своего народа. Вот эти дети остались сиротами. Я покажу еще одно видео. Это видео, как они пришли во дворец уже. Они смогли прорваться во дворец, потому что даже на такси они садятся, их на посту ГАИ есть ориентировки, останавливают и высаживают, чтобы они не ходили, не жаловались. Вся балканская полиция Балканабада, прокуратура Балканабада борется против одной семьи из-за того, что они несправедливо приняли решение и посадили двух членов семьи. Можете себе представить?
Они не ищут преступника. 5 раз фальшивых предоставили. Эти фальшивые люди на все соглашались. Когда у них спросили, где ключи, где деньги, как это, они даже не смогли объяснить. И справедливая семья Шихеевых – это герои, которые за правду идут до конца. К сожалению, в Туркменистане мало таких людей. Это герои, которые идут до конца за справедливость и за правду. И хотят справедливости. Обратите внимание, они пришли во дворец президента и там занимаются, там пытаются обратиться к президенту Туркменистана. Естественно, он в курсе, естественно, он убегает от этого, это естественно, потому что, как говорится, картинка Сердар Бердымухамедов, он не является президентом. Он является просто папинским сыночком, который охраняет кресло, когда Гурбанур Бердымухамедов отъезжает. Поверьте мне, у нас есть информация с кабинета министров, с аппарата президента. Уже там все говорят, он нам надоел. Эта семья надоела. Когда Сердар Бердымухамедов принимает решение, это решение начальник аппарата президента бежит к Гурбануру Бердымухамедову, показывает, и отец дает разрешение да или нет. Если нет, то это решение не принимается. Если да, то решение выходит. То есть воля, власть и право Сердара Бердымухамедова зеро. Давайте посмотрим, как эта семья возле дворца президента пыталась встретиться с президентом и высказать свою жалобу, свое заявление. Когда говорят, Туркменистан закрытая страна, народ все боится, народ не боится. Систематически проходят локально маленькие инциденты с полицией, протесты, вот такие вот негодования выявляются на улицу. Полиция сегодня пока справляется. Это может буквально в любую минуту произойти так, что полиция не справится и режим рухнет. Поэтому мы еще раз напоминаем всем, что режим держится шаткий, держится еле-еле. Я на днях был, меня пригласили на переговоры в одно правительство. Я разговаривал с ними, я разъяснил всю картину по Туркменистану, что происходит по Туркменистану. И они сказали, что мы окажем полное содействие. Поэтому за справедливость, за законность, за верховенство власти есть страны, которые готовы помочь Туркменистану. Это очень хорошая новость. Давайте посмотрим, как семья Шихеевых отстаивает свои права напротив дворца президента. Обратите внимание, дети кричат «Аркадау Шохрат, слава Аркадаву», и один полицейский говорит «Закрой свой рот, перестань». Представляете? Вот это и есть тупость режима. То есть не чтоб там сотрудники аппарата президента или правоохранительные органы, руководитель должен был прийти и разобраться, в чем дело, и взять на особый контроль. Ничего не произошло. Эта семья в течение 5 лет борется, чтобы освободить своих незаконно посаженных братьев и все-таки добиться справедливости в Туркменистане. Я еще раз хочу напомнить нашим зрителям, да, я сейчас еще раз этот материал дам, сколько раз эта семья Шихеевых жаловалась. Обратите внимание, уважаемые зрители нашего канала, Шихеевым были написаны 24 обращения на имя президента Эрканага. Вы думаете, он не в курсе? Если он не в курсе, если оба человека не в курсе, они не управляют страной. Их надо освобождать срочно. Генеральной прокуратуре было написано 54 жалобы. Вы думаете, они не в курсе? Они запретили писать жалобы и приходить туда. И последнего брата посадим, говорят. Министерство Адалат, это Министерство справедливости, были написано 8 заявлений. Думаете, они не в курсе? В Меджлис Туркменистана было написано 2 жалобы. Вы думаете, там не в курсе? У нас нету Меджлиса Туркменистана. Руководитель Меджлиса Туркменистана занимается награждением Сердара Бердымухамедова. Днем и ночью они ищут, как его наградить. Они уже наградили его героем Туркменистана,
заслуженным архитектором Туркменистана. Поверьте, я закончил архитектурно-строительный факультет. Каждую сессию, когда я сдавал по каждому предмету, 5 ватманов я делал чертежей. 5 ватманов по каждому предмету, и у меня было 4 дня на 5 больших ватманов делать чертежи. Мы умирали, мы не спали ночами. Гидравлику, от электрики, от канализации, от строителя, от железобетона, от металлоконструкции. Мы отдельно делали проекты, отдельно защищались. Этот человек даже не знает, что такое железобетонная конструкция и нагрузка. Он даже не в курсе, что есть чертежи по электрификации, есть чертежи по гидравлике, есть чертежи по металлоконструкции и так далее. Он не в курсе. Он смотрит на эти чертежи, как на здание, и все. Он даже не в курсе, извините за выражение, за кишки, которые за этим фасадом стоят. Как он может быть заслуженным архитектором? Он что такого сделал, чтобы быть заслуженным архитектором? Это, конечно, не к теме, но я говорю, чем занимается Меджлис. В день медицины и медицинской промышленности, посвящая этому дню, они награждают Сердара Бердмухамедова званием заслуженного архитектора Туркменистана. Вы представляете этот маразм в Туркменистане? Вы можете представить? Вот этот идиот Бердмухамедов, который превратил Туркменистан в психическую больницу. То есть все машины должны быть белые, везде должен белый мрамор быть, потому что я консультировался здесь с психологами. У меня есть 5 объектов, 5 больших госпиталей мы обслуживаем. Мы делаем там security. Я спрашивал у психолога, почему наш президент всегда выбирает белое? Почему белые машины, почему белый мрамор? Они мне экспертно сказали, это наш пациент. Приведите его, мы его вылечим. Если вы обратили внимание, они говорят, в больницах всегда белый кафель. Если маленькое черное пятно, этот человек, пациент, может себя суицид сделать, убить себя. Поэтому везде белое ставим. В коридорах, в комнатах, где они находятся, в палатах, везде все белое, ни одного черного пятна не должно быть. Это наш пациент, приведите его к нам. Я хочу сказать, косвенно психолог доказывает, что это пациент психологической больницы Гурбангул Бердмухамедов. Человек без шаров. С утра до вечера ходит с алабаями, с конями, строит памятники коням, собакам, ишакам и так далее. Дворцы строит. Люди незаконно сажают людей, незаконно, несправедливо издеваются над ними правоохранительные органы, отнимают дома, ломают дома. Ему наплевать. Поэтому я обращаюсь к руководителям Центральной Азии, к европейским странам. Вы с психбольным здороваетесь. Этот человек не то, что угнетает свой народ, не то, что устроил геноцид. Он превращает Туркменистан в психическую больницу. Поверьте. И когда мы говорим о правонарушениях, это не просто правонарушение, это система построена психом в Туркменистане. Это происходит везде. Ты занимаешься коррупцией, ты обманываешь, ты воруешь, ты поддерживаешь режим, ты нужен. Ты имеешь статус, пост, ты лояльный, тебя поддерживает режим, тебе все делается, разрешается воровать. Ты хочешь справедливости, ты хочешь законности, ты не нужен режиму, тебя сажают, тебя убивают, тебя арестовывают. Это Туркменистан. Вот так вот. Вот это видео еще раз показывает, что творится в Туркменистане. Я еще одно видео хочу показать, если вы разрешите. Вот еще раз хочу видео показать. Обращение господина Шихиева к президенту и Каркадагу. Обратите внимание. Вот в этом видео перед ним стоит Коран. Человек дошел до крайней точки. Он положил книгу. Это священная книга мусульман. И клянется Кораном. У него не остается другого выбора. Вот он говорит, я молюсь при священной книге, что мои братья не виноваты, и мы не виноваты.
и нашу невестку убил кто-то. Это, конечно, не является доказательством чего-то, но этот человек, чтобы получить свое справедливое решение, готов поклясться, готов оказать любое содействие, сотрудничать с прокуратурой, с полицией и так далее, чтобы восторжествовала справедливость. Вот, Диана, как вы думаете, есть ли шансы у Шихиевых защитить свои права в Туркменистане? Есть ли шансы у Шихиевых освободить незаконно посаженных братьев за убийство невесты, по заявлению которого они обратились? Дайте свою оценку, пожалуйста. Так, я хочу сказать, что на данный момент, я думаю, что шансов абсолютно ноль. Вот на данный, да, на сегодняшний день. Но мы приложим все усилия для того, чтобы эта проблема поднялась, именно приняла международный резонанс для того, чтобы помочь этой семье. Международный резонанс – это СМИ, мы будем обращаться ко всем мировым лидерам, правозащитные институты, естественно, во все структуры ООН. Мы это дело будем держать на контроле и рассказывать везде, где это будет возможно. Но на данный момент, я думаю, что ноль. И так как вы мне предоставили слово, я бы хотела обратиться к так называемому президенту Туркменистана Сердару Бердымухамедову и потребовать его, чтобы он взял себе на заметку это дело, чтобы провели повторное расследование, чтобы нашли настоящих виновников этой трагедии, чтобы выпустили незаконно осужденных, по данным тем, которые нам предоставили на данный момент, незаконно осужденных братьев Шихиевых. И хочу обратить ваше внимание, какое поколение вы вырастили. Вы вырастили поколение коррупционеров, поколение лжесвидетелей, самое безобразное поколение, которым приходилось покупать свои места, и сейчас, чтобы выкупить свои деньги обратно, им приходится брать взятки и сажать тех людей, которые невиновны в преступлении. Это раз. А во-вторых, я хотела обратиться к гражданам Туркменистана. Граждане Туркменистана, посмотрите, что показала одна единственная семья на одном простом, но очень трагичном примере. Они объединились, они предпринимают разные попытки, чтобы достучаться до президента, до власти, до прокуратуры, судей, до мирового сообщества. Объединившись одной семьей, естественно, может быть, они многое не смогут добиться, но мы же все сограждане. Неужели у вас нет ни грамма сочувствия к таким пострадавшим, как вот эта семья Шихиевых, как семья Алишера Сахатова, Абдуллы Орусова, Душемова, Саддама Гуламова и так далее? Неужели у вас нет грамма сочувствия, и вы тоже не можете точно так же, как семья Шихиевых, объединиться в одну семью граждан Туркменистана, выйти и потребовать именно права? Не надо переворачивать дворцы, не нужно свержение власти. Потребуйте права тех граждан, которых были нарушены, а их, поверьте, очень много. Загляните в каждую семью, и в каждой семье, к сожалению, есть подобные случаи, как у Шихиева, Алишера Сахатова, Мурата Душемова, Саддама Гуламова и так далее. Поэтому, уважаемые туркменистанцы, проявите сочувствие, проявите солидарность, наконец-то станьте гражданским обществом, поднимите всю общественность на ноги. Только тогда восторжествует справедливость, только тогда граждане Туркменистана будут жить в правовом демократическом государстве. А власть Туркменистана, я призываю, исполняйте свои обязанности, так как вы гаранты Конституции. Мы сейчас вам перечислили все статьи Конституции Уголовно-процессуального кодекса Туркменистана, которые были нарушены. Пожалуйста, будьте гарантами и исполняйте свои обязанности. Если вы недееспособны и не можете быть гарантами Конституции, прошу вас освободить пост и сложить свои полномочия. Благодарю. Спасибо, Диана, огромное за вашу оценку. Я тоже хочу обратиться к незаконному президенту Туркменистана, к незаконному Аркадагу Туркменистана. Вы сегодня объявляете на весь мир, что управляете нашим государством. Президент Туркменистана, так называемый Сердар Бердымухамедов, если вы на самом деле управляете страной, 54 жалобы, которые поступили вам, вы не могли рассмотреть ни одну. Это дело приобретает международный характер. Он обязательно будет решен с помощью международных организаций. Не доводите до позора
что вас будут обсуждать во всех правительствах, во всех правозащитных организациях и на международных площадках. Это будет позор ваш, первый и последний позор будет. Поэтому немедленно вы должны исполнить свои обязательства как гарант Конституции. Все перечисленные нарушения статей законов Уголовно-процессуального кодекса и Конституции Туркменистана должны быть в срочном порядке исправлены, и виновные люди должны пострадать. Невиновные люди должны быть освобождены. Мы требуем от вас. Сегодня это требование, завтра это будет уголовно наказуемое деяние ваше, если вы не решите эту проблему. Я хочу обратиться ко всем туркменистанцам. Когда мы говорим поддержку, не надо, правильно говорит Диана, выходить в дворцы и свергать власть. Достаточно поделиться этим видео, сделайте скриншоты, поделитесь, распространяйте везде. TikTok, Twitter, Facebook, YouTube, во все социальные медиаплощадки. Мы этот материал будем отправлять во все международные организации и просить помощи, давления на Туркменистан для справедливого решения этого дела. На этом мы заканчиваем наш первый материал об этом деле. Будет несколько видео, посвященных этому материалу. Поэтому на сегодня мы приостанавливаем. Продолжение следует. Огромное спасибо представительности гражданского движения правозащитной платформы Дианы Дадашевой. Спасибо вам за вашу работу, которую вы осуществляете и помогаете нашему народу. Помогаете, консультируете, вытаскиваете их, справедливо даете заключение. Огромное спасибо. До следующих встреч. До свидания.